Первое – это бронхит, подавленный крик, запрет на голос. По ГНМ основной конфликт территории, ощущение, что кто-то нарушает твое личное пространство. Часто возникает у детей, когда родители слишком контролируют, не дают права голоса. У взрослых, когда есть чувство, что меня не слышат, я не могу сказать, что думаю. По психосоматике подавленный гнев, раздражение, невозможность высказать правду. Чувство, что человек вынужден проглатывать обиды, держать все в себе. Конфликт между желанием выразить себя и страхом осуждения. Родовые программы. В роду могли быть люди, которые не могли говорить, подавляли свои эмоции. Женщины, которых учили молчать, быть хорошими, не спорить. И тело говорит: ты хочешь кричать, но не позволяешь себе. Как изменить? Учиться говорить, выражать себя. Не бояться быть услышанным. Работать с границами. Четко понимать, что тебе комфортно, а что нет. Убрать страх осуждения. Принятие себя.